Пане Романе, розпочнемо ми з вами з того, що на Росії розбився літак. Нагадаю, що у Росії розбився літак сухої суперджет Суперджет-100». і як пише російська державна агенція Тас із посиланням на екстрені служби, аварія сталася в Московській області. До того літак перебував у повітряному просторі близько години, і повідомляється, що пасажирів в літаку не було. Усі троє членів екіпажу загинули. Літак належить Газпрому, і пілоти були з компанії саме гражданські самольоти сухого. Що це за літакопат на тер території країни агресорка саме в Підмосков'ї, оскільки за попередніми даними, якщо не помиляюся, то він летів із місця, де проходили ремонтні роботи. Але певно, що ремонтні роботи не доробили росіяни. Я чуть уточню по класифікації в авіації. якщо погиблі хоча б один человеку, то це не аварія, це катастрофа. То тобто, це катастрофа суперджета сотки. три члена экипажа погибли. Скорее всего, пытались самолет посадить. После выполнения определенных регламентных работ или работ на технике с заменой узлов агрегатов или проверки, проводятся определенные испытательные полеты, так называемые прогоны, неважно, то есть в зависимости от плана проведения этого полета. Естественно, там на борту только члены экипажа, может быть, какая-то аппаратура следящая или контролирующая, не более того. И есть вероятность того, что у самолета возникнет неисправность, которая может привести либо к аварии, если будет посадка просто на брюха на, на фюзеляж, на, на, землю, на поле. И если кто-то погиб, то это катастрофа. В этом, в этом случае катастрофа. Скорее всего, связанная с отказом авиационной техники. Скорее всего, с отказом авиационной техники ну, есть подозрение на двигатели. Проблема у россиян с движками, тем более после введения прямых санкций на российскую авиационную отрасль у россиян Полного импорта замещения не произошло. Естественно, они как-то через серые схемы пытаются достать узлы, агрегаты, модульные платы, ну, все, из чего состоит в том числе и двигательный ну, и самолет. И эти серые схемы не всегда срабатывают качественно. То есть иногда попадается, естественно, оборудование, которое не выдерживает. В условиї польота і приводить, в конце концов в катастрофі, як, скоріше всього, вбило в этом випадку. Пане Романе, до того, що сьогодні відбувалося на території нашої країни, я нагадаю, що російські згарбники цієї ночі. Застосували імітатори ударних безпілотників. Про це командувач повітряних сил ЗСУ, генерал лейтенант Микола Ощук повідомив у Телеграм. Зокрема, увечері 11 липня окупанти атакували із літаків стратегічної авіації п'ятьма крилатими ракетами Х-101, А протягом ночі – 19-ма ударними БПЛА шахет та безпілотниками не встановленого типу. Основний напрямок удару був Старокостянтинів. Про це повідомив Олещук. Гадаю, що не потрібно пояснювати, чому з цілю був Старокостянтинів. Проте питання Саме про імітатори ударних БПЛА. З якою цілею, пане Романе, на вашу думку, вони запускаються? Це з метою перевантаження, перевантаження протиповітряної оборони нашої. Чи є якісь, можливо, інші причини? Це очень хороший ход. Ми о нього не раз уже самі говорили. Треба запускати по Росії імітатори для того, щоб. засушить российскую систему противовоздушной обороны россияне делают так же, то есть для того чтобы вытащить наши ракеты на себя имитатор по большому счету он стоит там на порядок может быть даже дешевле чем основной, основной летательный аппарат, потому что там нет как таковой системы наведения. Скорее всего, стоит инерциальная система, летит куда-то туда, называется, стоит там 10 тысяч долларов, а по нему приходится использовать ракету иногда до миллиона долларов. Поэтому это и есть задача для засушки самой системы. Одна из задач. Вторая задача – возможность рядом может висеть где-то БПЛА, который контролирует полет, и разведчик, который определяет места дислокации зенитно-ракетных комплексов, радиолокационных систем радиотехнических войск украинских. Ну, то есть определяет место расположения и дислокацию систему противовоздушной обороны для того, чтобы потом на следующие, допустим, при следующей маршрутизации такого же рода полета учесть это, это расположение. Поэтому россияне, конечно, используют росіяни так якраз вже почали ці імітатори, скоріше до всего і нам бы теж пора бы уже сотнями відправляти в сторону Росії для того, щоб засушити систему противоздушного обороны. Пане Романе, до наступних заяв з боку Великої Британії там роз'яснили, що не давали Україні дозволи використовувати крилаті ракети Storm Shadow для Нанесення ударів по території Росії пише детеграфі с посланням на міноборони країни. Зазначається, що політика уряду Британії нібито не змінилася щодо розміщення ракет великої дальності, попри коментарі прем'єр-міністра Кіра Стармера, в яких йшлося про те, що він послаблює обмеження на їхнє використання. Перше, ну і ми чули також заяви з боку штатів неодноразово. Таке враження перше, що над нами знущаються, це зрозуміло. Друге, що це за приказ стратегічної невизначеності саме від Великої Британії. З штатами все зрозуміло, але тут хотілось би зрозуміти і. позицию Великой Британии? Ну, это позиция, наверное, все-таки некоторых руководителей. То есть вот новый премьер, он не знает никаких договоренностей между Белым домом и Москвой, между Байденом и Путиным. Допустим, о неразрешении работать натовским вооружением по российской территории. А эти договоренности скорее всего есть. Только новый премьер о них не знает. Он даже не мог догадываться, что кто-то эти договоренности мог в, во время войны достичь. Ну, естественно, он, так сказать, ничего не, под, не подразумевая, сказал, что да, действительно работайте, мы же вам передали. А согласно норм определенным при торговле оружием или передаче оружия, когда оружие передается, то ответственность за его применение на принимающую сторону ложится, на нашу значит, мы сами должны принимать решение, отвечать, конечно, за это решение перед международными контролирующими органами. Потому правильно сказал Кир Стармер, что делайте, выполняйте, мы вам передали, вы дальше отвечаете сами. А вот после такого заявления, то россияне, скорее всего, россияне начали бить в набат, звонить тому же в Белый дом, тому же Байдену напоминать о каких-то договоренностях, а дальше уже Белый дом начал дергать за ниточки и включил заднюю. Причем включил заднюю дистанционно в Великобритании. Кир Стармер, может быть, как раз и не участвовал в этих процессах, потому что не он как раз, так сказать, опровергал свои же заявления Министерства обороны Британии. Поэтому надо было просто этим пользоваться. Это вопрос к нашему военно-политическому руководству. Несколько часов или десятков часов. У нас было окно возможности все ракеты, которые у нас есть, трумшеду запустить по российским аэродромам, ссылаясь на разрешение премьер-министра, который отвечает в том числе и за международную политику в Великобритании это так это точно. То есть не использовали это, дождались, пока Белый дом, так сказать, остановит на полном скаку этого. Британського коня. Ну это вопрос к нашим. То есть не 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 а Надо бути постоянно на чеку і такі такі вещи в нашу пользу. Пане Романе, не використали ось цей шанс. Проте, напевно, думали, що позиція такою однозначною і позитивною буде надалі, і вона не зміниться. Проте бачимо зворотні до. Позитивних новин перейдемо з вами про те, що повітряні сили сполучених штатів Америки повідомили, що саме Україна є потенційним одержувачем перспективного відносно недорогого високоточного боєприпасу повітряного базування, який отримав позначення Extended Range Attack Munition. Про це повідомляє Aviation Week. Ось цей боєприпас, пане Романе. Наскільки надасть повітряним силам України нові можливості по враженні цілей за межами досяжності багатьох озброєнь, які зараз присутні в їхньому арсеналі?

нам будут передаваться, он более-менее дешевый, его можно производить в достаточно большом количестве. Если у нас будут носители, то по большому счету ну, до дальности и по некоторым позициям до 400 километров они могут доставать. То есть решат вопрос допустим, тех же атакамсов. Но для этого надо, естественно, авиационные носители в достаточном количестве. Это значит, должно быть завоевание превосходства в воздухе. Весь спектр этих задач, которые самолеты должны выполнить, зашедшие уже в наше воздушное пространство. Это то, чем, в принципе, мы сами должны заниматься. То есть это хорошо, что наши партнеры, понимая наши проблемы, пытаются нам помочь. Причем эта помощь видна уже, по крайней мере, на несколько лет вперед. То есть Точно нас в этом смысле никто не, сбро... не бросит, подставят плечо, причем это плечо подставят основные страны Европы, которые могут себе это позволить. Помимо того, что нам будут, то есть под нас будут разрабатывать это вооружение, запустят его быстро. Точность его в принципе будет достаточно для выполнения боевых задач, там 10 метров, ну, по крайней мере, те предполагаемая тактика технические данные, которые сейчас даются по этому боеприпасу, 10 метров КВО, круговое вероятное отклонение это в принципе для боевой части там, в 200 килограмм это достаточно. Вопрос, вернее, для боеприпаса, там, по-моему, 220 килограмм он обозначается, будет достаточно. А вот вопрос то, что параллельно с этим боеприпасом четыре страны сейчас входят в коалицию по разработке ракет большой дальности за 500 километров и дальше, там, за, и за тысячу километров они будут сейчас разрабатывать. Причем основные страны, которые будут участвовать, это и Польша, и Германия, и Франция, это может быть Италия, Великобритания. То есть это тоже говорит о том, что Европа начинает задумываться, не то что задуматься уже действует по увеличению с одной стороны, бой... обороноспособности самой Европы, а с другой стороны, это все-таки наступательное оружие. Наступательное, а это значит воздействие на Российскую Федерацию, а воевать в Европе, кроме с Россией, ну, может быть, с Китаем, вот, который сейчас появился в Беларуси, там некоторые части интендантские уже начинают закапываться, но... Реальный противник натовской Европы как таковой – это Россия. И вот уже новые виды вооружений, в отличие от вооружений американских, европейские, общие вооружения начинают становиться на крыло, или, по крайней мере, коалиция создается. Мы знаем, как быстро, если создается коалиция, она очень быстро запускается. Те механизмы производства, финансирования и производства, которые есть у Европы, они очень быстро отрабатывают и, в принципе, и один, и другой боеприпас, и для Украины боеприпасы, и для сообщества. європейського ваєприпас получимо очень быстро. місяць год, полтора, і я думаю, ми його увидим. пане Романе. Аби ці боєприпаси пішки, як то кажуть, не йшли до нас, а не дійшли набагато швидше. Перед нашою розмовою ми я. Показувала відео від військово-політичного оглядача Олександра Коваленка. Він опублікував відео з російським ударним вертольотом Ка-52, у якого як написав Коваленко, сенс набагато глибший, ніж може здатися. Насправді, отже, ми побачили, що Ка-52 заходить на посадку, створює безлад на пляжі, де відпочивають люди. Це класно. Він заходить на посадку на військовий аеродром, що знаходиться в Краснодарському краї. Буквально як можна зрозуміти впритул з пляжем. Про як написав військово-політичний оглядач, виникає питання. Звісно. Ну, воно риторичне, а яка ймовірність, що на цьому аеродромі може виникнути позаштатна ситуація, в результаті якої постраждають цивільні з урахуванням близькості об'єкта? Або ж яка ймовірність, того, що на цей аеродром звідкись не прилетить щось? Тому чи котре це свідчення показовий факт того, що окупанти використовують своє ж цивільне населення російських громадян як живий щит? Ну, не всегда так линейно бывает. Иногда э, летчики хулиганят. Ну, бывает такое, особенно по молодости, по молодости если можно похулиганить, то чего бы не похулиганить. Э, по, потому э, могут выполнять такого рода заходы специально с протяжкой по, по времени или с зависаниями, э, либо с уменьшением скорости при заходе на посадку для того, чтобы... Покошмарить народ, который в этот момент парится на пляже, а им приходится париться в кабине боевого самолета. тому и такое бывает. Хотя показатель того, что россияне пытаются только немножко наоборот не расположить военные объекты там, где гражданские, гражданское население компактно проживает, а наоборот, они пытаются гражданское население подтянуть к военным объектам разным способом, один из которых это вот те же, те же пляжи, набить пляж рядом с военным объектом, хотя их обязанность непосредственная властей обезопасить мирное население от воздействия по военному объекту средств поражения. Это обязанность, кстати, любой администрации или базовой администрации, или оккупационной администрации. То есть обязанность обезопасить мирное население. Они этой обязанностью, естественно, ее игнорируют, наоборот, еще используют как раз как живой щит действительно. И то, что прилетит уж точно по этому аэродрому в ближайшее время какой-то подарок украинский калач, то россияне попытаются и это, эту ситуацию обыграть и рассказать о том, что Українські средства дальнього пораження виконують задачу унічтоження російського мирного населення. Як це вже було не один раз, починаючи з 2014 року з Донбасу. Про аеродром. Аеропорт на тимчасово окупованій території в Маріуполі пишуть, що пролунали вибухи в районі. В районі самого так розташування аеропорту про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Петрондрущенко. Наскільки пан Романе активно на вашу думку можуть зараз використовувати окупанти? Е Аеродроми для розташування своєї авіації саме в тимчасово окупованому Маріуполі, зважаючи, що туди не вперше прилітають такі ракети, про які ми з вами сьогодні говорили Storm Shadow і не тільки тому і що могло потенційно статися. Тут ми можемо пропускати, тому що ніякої інформації поки що немає додаткової ну, діло. що всі аеродроми вдолі Азовського побережжя, і Міїлімілітопольські, Бердянські, Маріупольські росіяни, використовують в качестве. в определенных мест расположения своих воинских частей. Они просто располагают. любое аэродромное поле это очень большой участок земли и причем ровный, ну, в основном за счет полосы за счет подлетных лесат, определенных взлетных подлетных и посадочных в том числе. То есть это ровное поле, а значит на нем можно расположить зенитно-ракетные комплексы, системы радио... радиотехнич... радиолокационного контроля, радиотехнических войск, это и за счет как раз того, что радиогоризонт будет опущен, по крайней мере, из-за ровности поверхности. Там же располагаются штабы, системы связи да, довольно-таки мощные, но ну, и не основные авиационные подразделения могут использовать, естественно, аэродром в качестве аэродрома подскока. После того, как мы эти аэродромы все три отработали в прошлом году еще «Атакамсами», кассетными. Россияне оттуда в основном поубирали и самолеты, и часть вертолетов. Но и пока еще вертолеты используют эти аэродромы в качестве аэродромов оперативных, аэродромов подскока, до зарядки, до заправки, может быть, какого-то ремонта для авиационных средств, в основном вертолетов разного уровня, разных, разного пошиба. И вот наша разведка очень хорошо работает, разведгруппы, партизаны – отслеживают все эти заходы выходы и если есть если есть у нас возможность отработать по аэродрому на котором расположился на данный момент военный объект и он соразмерен с нашими потерями допустим того той же ракеты той же того той же ш это просто ракета не будет там за один рядовым бегать, а вот уже по вертолету или по группе вертолетов, да, по, по, звену вертолетов, которые перезаряжаются, точно отработает. Поэтому, я думаю, была такая отработка, то есть работа по данным, которые передали партизаны после проверки этих данных, было выполнено, принято решение на нанесение удара. Вопрос, чем разными механизмами, это может быть и Storm Shadow Scalp, Тобто туди вона однозначно достанет і эту задачу. Це могли бути ті ж атакам, те ж GBU-39. кстати, 110 десять дальности далі дає можливість дойти до в тому числі і до э, Маріупольського аеродрому. Тому цілий спектр вооружень, які могли виконати задачу по цьому воєнному об'єкту, пане Романе, і фактично на сам кінець про втрати серед російських окупантів середньодобові втрати. Російські загарбників вбитими і разом пораненими протягом травня та червня стали рекордними із початку повномасштабної війни. Про це повідомляла розвідка Великої Британії. І так, середні втрати протягом доби окупантів у травні були на рівні 1262 особи в червні 1163 особи. Загалом вже протягом цих двох місяців окупанти вбитими і пораненими втратили в Україні 70 тисяч військовослужбовців. А про що може свідчити зростання втрат з боку Росії? які повпливали на такие рекордные втраты среди оккупационной армии? Я бы не сказал, что это рекордные, это уже рутинные потери. Россияне теряют 30-40 тысяч по месяцу, уже последние как минимум полгода, когда больше уже, наверное, месяцев 9, как с осени они начали масштабные, сначала масштабные боевые действия, то есть они пытались наступать и вот уже девятый месяц потери их составляют по месяцу в сутки больше тысячи россиян. То есть как минимум два батальона минусуется российских, а по, по месяцу 30-40 тысяч. Примерно столько, сколько у россиян становится в строй. То есть сейчас такой держится паритет. И он будет продолжаться, то есть мы в таком режиме россиян будем минусовать ну, столько, сколько надо. Сколько они будут наступать? Столько и будут минусоваться. Почему такие большие потери? Потому что наступают. То есть в наступлении потери сумасшедшие у любой армии, если она использует живые штурмы, так наверное, местные штурмы так называемые. Так вот россияне как раз используют местные штурмы, потому мы их выкашиваем больше тысячи в сутки. Запитання тільки про втрати серед важкої броньованої техніки. Один із аналітків Форбс писав пише Форбс про те, що цей аналітик ретельно вивчив супутникові знімки, підрахував цифри і дійшов вражаючого якогось висновку. А саме 28 місяців важких боїв в Україні радикально змінили танковий корпус російської армії, і за його даними армія втратила так багато сучасних танків, що єдиний спосіб, хоча б наблизитися до підтримання своєї чисельності на передовій, а саме у три тисячі танків, це вив... Вести більше Т-62 зразка 60-х років і з довгострокового зберігання. Чи дійсно в майбутньому побачимо більше Т-62 І вони можуть бути одним із основних типів танків у російській армії, такі проблеми ось цього переходу з одного танку на інший можуть виникнути у росіян? Ну, у россиян будут проблемы, связанные не то что с переходом, а с обучением, допустим, танкистов, то есть личного состава. Переходить там они сильно не будут, сразу будут учить на Т-62. Проблемы у нас будут. Надо просто понимать, что любой танк, это, в конце концов, это пушка на гусеницах. То есть а любая пушка, она стреляет, и пока ее завалишь, то довольно-таки серьезные проблемы могут быть у тех частей, которые с этой пушкой на, на подвижной части столкнутся. Неважно, хоть это Т-34, хоть Т-62, хоть Т-90. Это опасность, определенная опасность. То, что, ее, допустим, этими танками не будут, конечно, так пользоваться, как Т-90, за счет там брони есть определенная система наведения, он практически лысый, этот танк. Но, тем не менее, это пушка. И с ней придется бороться. Но общее количество боевых бронированных машин, если считать по остаткам у россиян, с такой интенсивностью уничтожения, как сейчас, у них их хватит до конца года и все. То есть на начало следующего года, если не будет, не дай бог, замораживания боевых действий, то есть остановки боевых действий, россияне просто останутся без танков, без ББМ без систем вооружения будут надеяться только на то, что произведут сами, то есть работать с колеса, это не сильно много, этого точно недостаточно для ведения наступательных действий. Либо будут рассчитывать на своих партнеров, на Китай, на Северную Корею, на Иран, может быть, на Беларусь, может быть, хотя там у Лукашенко уже остались усы до да трусы, там уже не, не на чем воевать, сейчас даже подтянули китайцев как раз с расчетом того, что китайские войска там будут вместе с техникой. Потому, исходя из этих параметров, из того, что россияне выходят на нулевые складские остатки по технике на конец года, на начало следующего года, у россиян действительно большие проблемы. Но у нас, еще раз повторюсь, проблемы все-таки будут, когда эти танки, пушки Не вийдуть на виконання бойових задач. Їх лучше, конечно, уничтожить на підході. У нас є все основания для того, для оптимізму в цьому вопросе є чим уничтожать. Сейчас уже количество дронів, каліство артилерії, авіація підходить. Я думаю, не, не допустимо їх до лінії бойового собі Пане Романе. Вам дуже дякую, за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову думку. Кажу вам до зустрічі. Нагадаю, що Роман Світан, військовий експерт, льотчик інструктор полковник запасу української. army was with us, for example, in the